Та соціальна ситуація в Україні та, зокрема, у регіоні, обговорювалися під час прес-конференції голови Донецької облдержадміністрації. Минулого тижня відбулися події, які на думку Андрія Шишацького надали можливість показати світовій спільноті соціально-економічну ситуацію на сході України, а також довели, що Донбас працює у звичайному режимі. По ініціативі фонду Конрада у вторник 11-го состоялась встріча. с руководством фонда по Европе и Америке Южной. Ну итог какой? По итогам можно сказать, что сделаны были выводы фондом, а он является, скажем, таким источником информации для Запада во многом, во многом о том, что Донецкий регион играет значительную роль в экономике Украины. Это важно для привлечения инвесторов и в политике. Потому как, судя по всему, то, что я услышал, оппозиция дает несколько искаженную информацию на Западе о ситуации на востоке Украины. И вы, наверное, слышали, что руководитель фонда говорил, что мои коллеги приезжают в Киев, и дальше Киева никогда не ездят. И по, однозначно только по Киеву составляют свое мнение. Я надеюсь, что эта встреча послужит, пусть маленьким шажком, но необходимым для урегулирования ситуации в Украине с учетом всех мнений Востока и Запада. Встреча у меня была, кстати, и с итальянским журналистом. Тоже она вызвана была интересом о в событиях в Украине, он тоже обратил внимание, что, к сожалению, есть точка зрения, которая происходит из Западной Украины, из Киева, она бы хотела узнать точку зрения Донецка, Востока. Ну, в общем-то, мы с ним тоже нашли взаимопонимание. Я сравнил, как вот Италия с севера на юг, так Украина с востока на запад. Есть промышленный Милан, промышленный север и политизированная сельхоз Сицилия и юг Италии. Так и Украина, только с востока на запад. Эту аналогию он тоже принял, она ему понравилась. Я тоже думаю, что это будет еще одним аргументом для Запада о том, что Украина единая, но она разная и имеет право на жизнь все точки зрения и востока, и запада Украины, и центра, и юга, естественно, и севера. Також значною подією Андрій Шишацький вважає підписання меморандуму про співпрацю між Донецькою облдержадміністрацією та фондом Ріната Ахметова розвиток України в рамках реалізації спільного проекту на зустріч дітям. Учредитель фонду Ахметова над цією проблемою над проблемою рішення в Україні, над зниженням негатива для дітей, оказавшихся в таких складних условиях. працює з 2001 року. Фонд работает с 2008 года, имеет большой опыт. Я уверен, что то, что мы наметили, мы выполним. Мы будем за то, чтобы в первую очередь дети из биологических семей, только в крайних случаях, когда есть, конечно, опасность для жизни и здоровья, попадали в интернатные учреждения. И чтобы, если усыновление, то в первую очередь отеч отечественное, все-таки уменьшать интернатные формы содержание обучение. к тому же неэффективность их уже давно доказана на Западе. И эффективность именно семейных форм воспитаниях она приветствуется и формирует полноценного гражданина. У Донецка відбувся 25-й ювілейний турнир Зірки Жердини. результатом стал новый рекорд. С одной стороны грустно, что для залов был побит рекорд Сергея Бубки, который 21 год существовал, но в то же время у него остался рекорд в открытых помещениях, он по-прежнему рекордсмен. С другой стороны, символично, что на 25 м юбилейном звездах 6 -а именно этот рекорд Рене Лавелинье побил. У него в, запа в смысле был в активе всего 6.02. Ну, так сложились звезды, что он смог прыгнуть и побить рекорд Сергея Назаровича. Кстати, мы получили право на проведение Кубка Европы по многоборью легкоатлетического. С 5 по 7 июля 25 стран спортсмены будут принимать участие у нас на нашем Олимпийском. Область к этому уже начала подготовку. Промисловість регіону, на жаль, похвалитися досягненнями не може. Є незначне зменшення обсягів виробництва. Обумовлено падіння як світовою фінансовою кризою та скороченням попиту на зовнішніх ринках, так і складною політичною ситуацією Україні. Є незначительне зниження об'ємів по сравнению з минулого року і по чугуну, і по стали, І К сожалению, это отражается на сегодня и на заработных платах. Собрано подоходного налога несколько ниже, меньше, чем в феврале прошлого года. Но я надеюсь, что по итогам месяца фонд заработной платы по области не упадет. И об этом мне сегодня докладывал и начальник и у начальника налогового, и департамент финансов области. И нам удастся выполнить показатели Министерства финансов. Политическое противостояние вплынуло на международные экономические рейтинги. И позиции Украины погиршутся с каждым днем. Я же как бы читаю оценки рейтинговых агентств, и они достаточно тревожные. То есть они его допускают как возможное рейтинговое агентство. Но избежать его на данном этапе я... Понимаю, так можно только двумя путями. Привлекать заимствование, потому что в один миг не сократишь расходы. Ну и, во-вторых, наверное, необходимо взвешенно подходить к бюджету, бюджету страны, к трате государственных средств. Но тут тоже важно балансировать, не остановив, скажем, вообще рост экономики, если так поджаться. Ну, тут должна быть взвешенная монетарная политика возможно, путем и где-то инфляции увеличения, для того, чтобы все-таки поддержать производителей, а при этом же компенсировать основные товары потребления для граждан. Я имею в виду такие, которые учитываются сегодня. Хлеб, продовольственные товары и плата за коммунальные услуги. Это государство может сделать. Сділа в баланс. Ситуація впливає на залучення інвестицій та отримання зовнішніх позик. Без таких фінансових виливань українська економіка може і не вижити. Фахівці вже навіть не виключають загального дефолту. Сьогодні така можливість на жаль, существує. Но, ж таки, все залежить від можливості договорюватися. у украинского правительства и с внешними кредиторами, и по возможности получения новых кредитов и заимствований. Сегодня пока другого пути нет, потому что быстро сократить расходы вряд ли получится. Зрушення у переговорному процесі між владою та опозицією дають надію на вирішення конфлікту, і всім зрозуміло, якщо таким чи іншим чином ситуацію вдасться вирішити, то у першу чергу уряду, яким би він не був, треба займатися економічними проблемами. Відкритим залишається питання: а чи знайдеться зараз такий політик, який візьме на себе відповідальність за вирішення економічних проблем України? Це буде яке ноша в будь-якому випадку, для любого Політика, в тому числі і технічного, як кажуть, прем'єра, і великі риски політичного будущего. не стало краще перераховувати платежі і держказначейство. Цього разу вчасну зарплату не отримали служителі Мельпомени. Сьогодні задожна по спецфонду 25 мільйонів по області. Це якраз по зарплатам театру. Но ну, я надеюсь, в ближайшие дни я этот вопрос взял под контроль. Я завтра буду в Киеве и запланировал встречи с исполняющими обязанности руководителей кабинета министра, министра финансов, в том числе и по вопросу своевременности платежей и с руководителем госказначейства. На прес-конференції порушувалися проблеми селища Жданівка, де ще до холодів сталася аварія на каналізаційному колекторі. Нечистоти полилися прямо на вулиці. Морози на деякий час відсунули вирішення проблеми, але з потеплінням вона знову стала актуальною. А тепер уже керівництво города воно вполне способне самостоятельно ліквідувати цю ситуацію, і мер об'язан мені читатися по даному вопросу. снег сошел его не осталось если у него не будет хватать денег в том числе по казначейству если у него не будет возможно что-то проплатить да сегодня кстати Ждановка на данный момент из-за непроплат на шахтах не выполняет объемы ну, получения средств по фонду заработной платы, по подоходному налогу но на этой неделе уже в пятницу зашли господдержка угольщиков. И, я думаю, ждановка подтянется на этой неделе у него и деньги появятся, а я его поддержу по госказначейству, по необходимым проплатам. За два рука планируется завершить реконструкцию театру Лялег. У Донецку грущина на продолжение рубит, планируется выделить уже у мае из областного бюджета. Я поддержал обращение нашего департамента культуры о том, чтобы выделить деньги для ремонта уже внутренних помещений. Я уверен, что первый миллион уже будет выделен. Для того, чтобы надо ремонтировать зал, я там был неоднократно, и звуковую аппаратуру менять, и сцену. Реально, чтобы все сделать, нужно где-то около 4 миллионов гривен. Но если мы сделаем поэтапно за два года, будет хорошо. Но для этого надо двигаться. Но я уверен, что депутаты поддержат. Первый миллион пойдет уже в марте. Захворивания на нагребта ГРВ в регионе сегодня не набула масштабов эпидемии, але показатели медицинских исследований свидетельствуют про ухудшение ситуации эпидемиологическая ситуация в области ниже эпидпорога на 30%, но ситуация несколько хуже, чем в феврале 2013 года. У нас 1660 детей на карантине сегодня в области. Это Мариуполь, Вселидово. Мариуполь одна школа, Вселидово три, Александровский район две, Амросевский две, Новоазовский район одна. Есть еще в Артемовске и в Артемовском районе в отдельных классах карантин. Госпитализировано было 942 больных ОРВИ и гриппом, из которых 790 детей до 18 лет. К сожалению, есть одна смерть. 77-летняя женщина умерла от гриппа в Донецкой области. Про головні події, що відбуватимуться у регіоні протягом поточного тижня, дивіться у черговій програмі «На порядку денному».